18 серпня Олександрія попрощалася з Максимом Бендеровим, який захищав країну у зоні проведення АТО. Молодий Олександрієць загинув 15 липня під Ізварено Луганської області. Служив Максим за контрактом у Кіровоградському полку спецпризначення, був розвідником. Загинув під час гранатометного обстрілу, який завдали по спецпризначенцям проросійські бойовики. Прощання з Максимом Бендеровим відбулося у приміщенні Палацу культури Світлопільський. говорить когда прощаешься со своими друзьями когда небеса забирают лучших друзей когда ты знаешь что ты Просто так этот человек бы никогда бы не дал ни себе, ни своим друзьям погибнуть. И так видно было. Суждено небесам, чтобы мы стояли здесь, а он лежал рядом. Хотелось бы, чтобы у нас было побольше таких ребят, достойных, потому что это действительно был человек, от знакомства с которым ты просто гордился, что у тебя есть такой друг. Это действительно был, это не пустые слова, это действительно был настоящий человек с большой буквы, на которого все мое подразделение просто равнялось про которого я за всю свою службу никогда не слышал, чтобы кто-то сказал какое-то кривое слово, вообще никогда. Это действительно был человек, который любил свой город, своих родных, близких, свой народ и отдал самое дорогое, что у него было, свою жизнь. Попрощатися з Максимом зібралося близько півтисячі олександрійців. Рідні, друзі та знайомі Максима пам'ятають його як гарного товариша, позитивну людину і видатного спортсмена. Переможця та призера багатьох чемпіонатів і першостей з військово-спортивного багатоборства, рукопашного бою та панкратіону. Максим Бендеров займався, а потім і викладав у військовому спортивно-патріотичному клубі Захист. Вираз в нашому клубі сознати всю свою життя з першого класу. Вот. Он развивался на наших глазах. Его отношение к жизни один позитив, как вспоминается. Его уверенность, его любовь к жизни. То, что он любил жизнь, это очень правильно, и так оно и было. Он любил спорт, он любил помогать, он любил дружбу, он ценил дружбу. Он всегда приходил на помощь в трудную минуту. Он показывал прекрасные результаты в своем отношении труду, к спорте, жизни. Они воплощались в результаты, которые он имел. И вспоминается то, что когда он уже вырос, когда он стал сам инструктором, у нас острый вопрос стал по тренировкам в детском доме. И первым, кто подкинулся на это, это был Максим. В любую погоду, в любое время он ехал туда, он тренировал, Коли стала то, що нам необходимо самому йти захищати, то не харібає з Максим встиг виховати кількох чемпіонів області, які стали кандидатами в збірну області на чемпіонат України. Він мріяв повернутися, аби продовжити тренерську кар'єру. Максим ніколи не скаржився і говорив друзям скоро повернусь. Вічна пам'ять герою.